Привет, и вы на канале Найк. Сегодня я хотел вам сказать, что сегодня ко мне ночью кто-то стучался всегда наверху. Что-то типа того. Вот, смотрите. Так, смотрите. Вот. Что-то я вообще не понимаю, что такое случилось. И это вообще так странно, что я вообще не знаю, что такое. Сегодня я думаю, что я буду проверять, что там случилось. И буду, конечно, как-нибудь вам что-нибудь объяснять. Простите, что такой холод, просто я только рано проснулся, но я уже чистил зубы, так умывался. Так, что мне делать? Мне ночью было очень странно. Не страшно, если вы не слышали, а просто странно. Это очень было странно, я вообще не понимаю, что такое случилось. Так, как вы видите, здесь окно открыто, не закрыто. Ночью оно было закрыто. Реально, я вам говорю. Это вообще непонятно, что такое случается. Кто верит, кто не верит. Сейчас я ем такое. Смотрите. Это клубника с кремом и сахаром. Это вообще вкусно. Поела я уже чуть клубнику с сахаром. Мне осталось очень вкусно. И сейчас я думаю, что я буду что-то вам рассказывать. Вот. Начнем. Один раз я заметил, что там наверху, видите, этот потолок белый, там кто-то вот так стучал, как я вам показывал. И это было сегодня даже. И что с того получилось, что мне вообще было страшно из-за этого. И поэтому я попробовал ночью пойти на чердак. Уже чердак закрыт. Так что я больше не могу туда ходить. Даже странно. Поэтому я вам хотел сказать, если вы хотите больше каких-нибудь страшилок или чего-нибудь другого, но это еще не конец видео. Если вы хотите еще страшилок или чего-то, ставьте лайки. Ставьте палец вверх большой и подписывайтесь на канал. Для того, чтобы на колокольчик нажать и не пропускать видео. Просто подпишитесь, поэтому получится что-нибудь. Вот. И если хотите больше таких-нибудь игр на PlayStation, то ставьте 2000 лайков и может еще плюс 100 подписчиков. Вот так вот. А на данный момент, пока я заканчиваю это видео. Простите. Просто всем